В своем докладе глава республики Николай Василий Сергеевич отметил основные проблемы по организации охраны лесов от лесных пожаров. Это, конечно, несовершенство методики, недостаточность финансирования, 6 рублей 10 копеек на 1 гектар эксплуатационных и защитных лесов, отсутствие специального лесопожарного центра для обслуживания и охраны лесов в северной части республики, да и в целом по